Всем привет, с вами SteelPro, и сегодня покажу вам, как изменить имя моба в Minecraft Pocket Edition. Но для этого нам понадобится моб и наковальня. После чего заходим в нашу наковальню и ложим сюда яйцо призыва моба. После чего изменяем имя. К сожалению, имя можно изменить только на английском языке. Ну, давайте мы напишем так, что можно написать. Ну, допустим, Богдан. Нет. Давайте напишем SteelPro. Вот, все готово. И забираем наше готовое яйцо. Так, вот оно. Здесь написано SteelPro. Как видите, когда мы спавним, наверху появляется надпись. Такое ощущение, как будто мы играем с игроком. Так, идем дальше. Здесь, допустим, напишем. Ну, просто. Ну, вот так. Как дебил. Дальше идем, сделаем жителя нашего. Там, здесь мы напишем. Ну, просто так вот, тупо. И, кстати, чтобы переименовать мобы, нам понадобится опт. Вот, просто так, какой-то чувак. Так, давайте еще последнего изменим и напишем мы... Давайте напишем лайк. С этим, со смайлом. Так, вот такой прикольный моб у нас получится. Вот, веселый. Ставьте ему лайк. Вот, ну такая хитрость, кто не знал. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.